Б, М, М, К. Третий ряд не видит, Если без очков, то вижу только первый ряд и растущий второй. Состояние Максима, на самом деле, достаточно сложное. Сейчас у него одного глаза нет. Мы отмечаем обширный хориоретинальный рубец который сформировался в результате проникающего ранения глаза. Конечно, ему, он будет сталкиваться с определенными сложностями в жизни, поскольку это на самом деле достаточно низкое зрение, если мы говорим о единственном глазе. Я думаю, что это не, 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 не только физическая травма, но это еще и душевная травма, психологическая травма. никогда не было, скажем, недостатка какой-то там внимания от родителей и тому подобное. Я, можно сказать, таким был немного хорошим ребенком для семьи, поэтому мне там какие-то вот такие вот мелочи лень часто прощали. И в итоге, ну, то есть, допустим, в какой-то момент я там даже там около полугода у меня такая прям Заразівся, може, навіть около года. Тобто я в комп'ютерні ігри грав дуже багато, тобто, взагалі, в принципі, від всього міграння відключився. Мені масі подобається. От його віра в життя. Маленький, да, в білий церкві познайомилися, він був заслужений насморок, кашель. Ну, от. Дитина, думаю, ну, попаде до мене в розрахунок, ну не знаю, що з ним буду робити. Хоча час показав, що перше враження про людину я понімаєте. Він душа, душа був батареї. У нас погіпарнь Дима волков, і перше полдня все. просто ходили, не верили в то, что это там действительно так, ну что это может случиться. Первое ощущение, когда вот, ты поспал после этого первый раз просыпаешься и там что-то где-то ударился, что-то еще что-то вот там ну с, с утра ощущение там какой-то такой маленькой боли и ты чувствуешь вот болит, а хорошо, потому что я же живой, ну, значит болит вот какое-то даже вот это ощущение, что а, с тобой может что-то случиться, но раз это не случилось, и у тебя что-то болит, это ну, совершенная мелочь. и обстреливали каждый день практически градами, минометами. Ты стоишь, а по тебе стреляют там. это ощущение такой жертвы, что ли, поскольку ну, в данный момент ты не можешь сопротивляться, вот просто нет возможности. И вся техника, которая двигалась, туда, собственно говоря, и погрузились люди, и поехали. Все, что нет, и лишнее, все сжигалось, подрывалось, чтобы это не досталось никому другому. Когда мы ехали в колонию, там были засады, и я так думаю, что вот из одной из таких засад, э, и в, в меня попали. <звук> У меня все чувства буквально отключились. Это было такое ощущение какого-то такого э, вакуума по ощущениям, потому что я не чувствовал так сильно э, по обнянию, по слуху, по зрению. Я ну, ничего не чувствовал и не понимал, что происходит. Мы до Макса, он сидит. У ну, полусіддя руками голову обхватив, одразу не понятно, але ну, крові дуже багато троє було. Перев'язали Макс гору, давай у полю. Макс говорить, воно не болить. Людина, шок отримала. Через хвилин 15. Говорить, повітря, колов десь з четвертої попитки. Ну, не можна рух, воно підкидає по, не не по дорогах. Дядь говорить, Ты меня до смерти заколешь. Его слова до, до сих пор, мы с Лопсе часто встречаемся, постоянно задаем Максима. Сделали там, по-моему, первый рентген или что-то. И помню, стоят два врача, так они посмотрели на рентген, говорят, смотри, сейчас лифчик. Ему прострелили голову, э, живой. Если бы, допустим, пуля чуть-чуть сместилась, я вышла она примерно вот здесь, я точно не помню уже, вот здесь где-то. Либо у меня полностью я бы лишился зрения, либо просто задел мозг, и я был бы либо там овощем, или в крайнем случае, то есть умер. Когда только приехал в Днепропетровский госпиталь и приезжаю, и там же еще не переключился на мирную жизнь, на что-то вот только с войны, а там вот люди ходят, спокойно общаются, там ничего не боятся, там кушают. Там, ну, можешь увидеть, на улице там кто-то там перекуривает. И все тихо, спокойно, то есть размеренно. Сложу впечатление, что вот меня нету, просто нет. Жизнь будет точно так же протекать. И получается, я один, а мир как-то отдельно от меня. То есть все меня бросили. Я, допустим, хочу поговорить там с мамой, хочу поговорить с Аней, хочу поговорить там с бабушкой, с отцом. Ну, то есть я хочу поговорить, и в то же время ощущение, что если я начну говорить, то они меня не поймут в офтальмологии, там парень был, который был совершенно слепой. То есть я видел, как он ходит, все, и я иногда вот закрывал глаза, представлял, каково ему. Очень много людей, которые хотели помочь. Просто самые обычные люди даже, я там э, половины, честно говоря, имен не вспомню, которые заходили, говорят «Здравствуйте, меня зовут э, так-то, э, спасибо, там, что вы есть» или там «Здравствуйте, вот я принес э, там, спек печенюшку». Или заходит мама с девочкой, девочка на меня посмотрела, мама сказала «А вот, вот такой парень, который там нас защищал». Если бы, допустим, меня не поддерживали, то я не знаю, там какие бы у меня там настроения, может до суицида бы даже доходили. Через два месяца после ранения мне все-таки удалось попасть в США. Я когда прилетел только туда, меня отправили в больницу, ну то есть развивалось все так, как я думал, а потом я в какой-то момент я не помню, мне нужно было выйти из палаты переодеться или вроде того. Я возвращаюсь назад, а там стоит 12 человек, или около того, там достают какие-то оливье, борщи и тому подобное. Это были просто люди из диаспоры, которые пришли познакомиться со мной. В США мне сделали раз, два, три операции. Получается, что в первую очередь мне сделали челюсти, поскольку я не мог то разжимать их. Мне сделали операцию на правом глазе, убрали силикон и, ну и опять таки, удалили левый глаз, заменили его протезом. я начал задумываться, почему, допустим, у меня было ранение. То есть, ну, я дошел до того, даже размышлений, допустим, а то, что я там жив, это там благодаря Богу, Если э, там погибают лучшие, то есть и забирают людей, то значит они хорошие, и их сразу могут, допустим, забрать в рай. А я, допустим, <laughs> не то что недостаточно хороший, но э, я еще могу, э, скажем так, что-то сделать, или я что-то еще не сделал, почему я остался в живых. Вот эти ощущения, когда ты чего-то не можешь, или... Э, то, что раньше мог, меня это очень сильно огорчало. Я же мужчина, я же должен там содержать семью, там, быть надежным и тому подобное у меня сейчас вот есть девушка, ну, в принципе, в будущем это будет семья, то я должен, ну, как бы быть главным, быть все. А если у меня нет здоровья, то вот это ощущение, что вот как мне дальше жить, если я не могу, ну, там, делать даже какие-то простейшие вещи, которые, ну, в принципе, люди должны там делать, скажем так. Я почувствовал, что у меня вот много проблем, я не могу с ними ничего поделать. У меня часто бывают э, такие состояния, когда э, слишком вспыльчивые и агрессивно, то есть все нормально-нормально, а потом у меня как будто заклинило и все получается. То есть э, кто бы что ни делал, это скорее всего будет неправильно, и я буду злиться еще больше. И сначала это, ну, как-то так, а я пойду к психологу, там, ну, я ж не псих какой-то, все. Прошло полтора года, нет, год э, после, э, после ранения, и только вот недавно я начал общаться с психологом. К нам пришел Максим, попросил о помощи. Мы с ним были знакомы, я у него преподавала. Первое, что он сделал, это он подошел, вот, потрогал мой волос, у меня была короткая стрижка, он говорит, боже мой, как выросли волосы. И вот я поняла, что да, человек мне доверяет. То есть если уже вот он может позволить подойти и потрогать меня, потрогать преподавателя своего, значит, значит, он готов со мной работать. Значит, он готов принимать от меня какую-то помощь, поддержку. Первая задача помочь Максиму научиться жить в мирной жизни с тем опытом, который он получил в ходе вот такого военного э, кризиса. Второй момент у нас был с ним, как справиться вот с той симптоматикой, которую он тоже принес с собой, захватил. И в-третьих, у Максима были, есть проблемы со здоровьем, это зрение. И перед нами стояла задача, как научить Максима э, в наше мирное время жить найти себя Каждый раз я когда выхожу от психолога ну там не говорят приятные вещи что все будет хорошо и тому подобное там ну, как бы серьезно с тобой работают но тем не менее ты что-то понимаешь перебарываешь себя и есть возможность вот просто продвинуться вперед Я долго думал по поводу того чем я могу заниматься. Все, что я делал раньше, то, что мне нравилось, в принципе, сейчас мне не особо доступно будет. Я думал, даже там в какой-то момент э, как-то попробовать учить там какие-то экономические основы, даже там, ну, э, там финансы и тому подобное, но это пришлось бы работать с текстовыми статьями, это с цифрами. Второй вариант у меня был по поводу языков, но проблема опять-таки в, пи в, ну, в письменной части. Я начал задумываться по поводу массажа и медицины. Мне в принципе это довольно-таки родное, потому что мне всегда, допустим, даже там, Ане или кому-то сделать массаж, когда я делаю человеку массаж, и у него там какая-то там проходит боль или еще что-то, это ну, как бы, меня поддерживает, и мне это действительно важно. Ми вже працювали з ліцензованими курсами, були у нас гарні партнери, кілька хлопців пройшли навчання. Ми зібрали документи і відправили документи Максима. Дуже важливо, що Максим самоорганізований. Він сам розробив свій план, що він буде за чим робити, і ми допомагаємо йому в цьому. Навіть зараз, коли він уже практикує з масажем, ми постійно моніторимо нові можливості для його розвитку. Я займався дві тижні, після цього я отримав і диплом, і сертифікат. Благодаря от, центру зайнятості цивільних людей и Оксані Варапаїв, в частності, я от, ну, це для меня така перша ступенька к тому, щоб начинать что щось далі. Честно говоря, было весьма сложно, потому что изначально, как бы, получается, его забрали как срочника, потом еще, помимо того, что его как бы год он отслужил, потом еще задерживали, а потом еще он туда попал, это, ну, довольно-таки сложно И на расстоянии отношения, как бы только созваниваться по телефону, ну, я не знаю. Главное, что выдержали, наверное, что до сих пор вместе. Мы очень сильно хотели переехать в Крым. Ну, это, конечно, была просто мечта. То есть мы еще не было таких там планов или чего-то. Нам просто очень нравилось море и климат и все остальное. Нам очень хотелось попробовать там, попробовать устроиться мы с Максимом тоже ожидали, что будет довольно-таки сложнее, чем все в итоге вышло. То есть нам приспособиться к друг другу по-новому. А получилось так, что мы встретились, а по сути и друг в друг друге даже других людей не увидели. То есть точно так же. Все то же самое. Краматорск, то город для меня, в принципе, знакомый. Ну, можно сказать, помню каждую ямку. В магазинах я имею с собой увеличительное стекло. Если нужно рассмотреть ценники, то ну, я люблю больше, конечно, супермаркеты. с овощами и мясом у меня очень большие проблемы, допустим на ощупь, да, то что можно на ощупь определить, ну, например, огурцы, да, можно определить на ощупь, а другие про продукты, которые именно на вид, для меня это проблемой. Мне очень ну, тяжело перемещаться, в принципе, вот по большому городу. И через перекрестки я перехожу, стараюсь, чтобы, в принципе, рядом кто-то находился. Сейчас из-за того, что один глаз, я не могу определить расстояние до автомобиля, не могу э, понять, с какой скоростью он движется. Если я случайно кого-то зацеплю, а мне там скажут, эй, смотри, куда идешь или тому подобное, то даже вот такая мелочь на меня может повлиять. И, к сожалению, это довольно-таки часто встречается, когда я случайно не замечаю, кого-то толкну. Идет ощущение такой незащищенности. Я вот решил вот всеми силами все равно вернуться, скажем так, к тому состоянию, когда я мог бы чувствовать себя комфортно в обществе. Максим стал приходить в наш центр, и после этого я узнаю о том, что он получил свидетельство массажиста. В нашем центре массажиста нет, и, конечно, я ему предложила у нас поработать волонтером. Очень много инвалидов с нарушением опорно-двигательного аппарата, которые нуждаются в массаже. Когда инвалиды узнали о том, что у нас появился свой массажист, волонтер, безусловно, радости не было предела. Сегодня не ему сочувствуют, а сочувствует в душе он, и он помогает инвалидам.

я хотел бы что-нибудь в итоге э, выработать свое, то есть придумать что-нибудь свое, что могло бы впоследствии тоже помогать людям. Я надеюсь, лет через 10 случится чудо, и мне смогут вернуть зрение. Придумают, как это сделать. Но до того момента я должен полностью создать свою жизнь. У меня должна быть работа, причем обязательно, которая мне нравится. Скорее всего, это будет связано с медициной. У меня будет семья, и к тому моменту я буду состоявшимся человеком. Сейчас я осознал, если я хочу, чтобы у меня были какие-то свободы, то я и должен делать гораздо больше, чтобы получить эти свободы. Свободы для себя, для Ани, для будущих детей.